Аденоиды. Удалять или оставить? Частые отиты, постоянные насморки, храп. Ребенок постоянно дышит ртом. Знакомо? Аденоиды есть у всех, и они служат для защиты организма. Спойлер, удалять нужно не всегда. Когда стоит задуматься об удалении? Ребенок постоянно дышит ртом. Частые отиты, не поддающиеся лечению, с сохраняющимся снижением слуха. Если ребенок не просто храпит громче папы, но у него останавливается дыхание во сне, решение об удалении аденоидов принимает врач, и для этого необходимо обследовать ребенка. Прежде всего, это эндоскопический осмотр носоглотки, консультации смежных специалистов, аллерголог, гастроэнтеролог, педиатр, лабораторное обследование ребенка. Помним об адекватном лечении воспаления лор-органов. После удаления иммунитет не падает, но зря сделанная операция не решит проблему.